Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, полковника збройних сил України, льотчика, екструктора та військового аналітика Романа Світана Романа Григоровича. Щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм. Роман Григорович, говоримо про ситуацію на фронті. Роман Костенко, який входить до комітету з нацбезпеки та оборони, повідомляє, що Збройні сили України потрапили в оперативне оточення у Мирнограді. У цей район немає можливості заїхати та доставити все ж необхідне. І крім того, каже, що якби, ну, ну неодноразово командування відомого збройних сил України в принципі, цю інформацію спростовували і казали, що якби є шляхи, робиться все можливо знову ж таки для розширення з тих флангів. как бы была логистика для наших войсковых. Костенко говорит противоположную ситуация. Так что тогда выходит? Ну, то не вывели тогда вчасно, или как? Ну, оперативное окружение мы тоже с говорили неоднократно. То есть уже давно в оперативном окружении, допустим, этот мирноградский наш. Вопрос в выводе или удержании этой позиции зависит непосредственно от знаний, количества сил, средств, резерва то есть это Генштаб должен был принять решение, если были резервы на расширение, допустим, этого коридора в Мирноград, тогда не было смысла выводить оттуда людей. Почему? Потому что это опасно. При оперативном окружении любой отход, он же намного опаснее даже, чем наступательная операция. Тогда надо было просто подождать то есть деблокады, деблокирования этого направления. И, и тогда, в принципе, удерживать или, допустим, связать Северную Клешню, которая за, захлестывает уже с лета этого года. Это же не сегодня, и не вчера, и не позавчера случилось. Мы сколько с вами с конца весны, с начала лета говорили о том, что сдается Донбасс по этому направлению. А тогда, когда сняли силы, средства, такие серьезные бригады, перебросили на Курское направление какого с какого-то перефугу, ну, понятно, с какого. Киев прикрывали от э, курских э, русаков, которых там и не было, по большому счету. Но, тем не менее, сняли бригады, сдали, получается, направление мирноградско покровская, дали возможность россиянам перевалить через Трассу на Константиновку, и дальше они пошли на окружение покровской мирноградской агломерации. Мирноград получился в первую очередь... Так как он северо-восточнее Покровска находится, то есть вдоль этой трассы на Константиновку. Естественно, он попал первым под раздачу. Но удерживали столько-сколько можно было, удерживались, Покровска отошли, а вот мирноградская группа, получается, осталась в оперативном окружении. Причем надо было принимать решение главкому. Это к сырскому вопросу, конкретно к нему вопрос. То есть если у вас есть силы и средства разблокировать, разблокируйте. А если нет, так надо было выводить. На данном этапе та же самая картина. Если где-то, допустим, есть силы и средства, таких надо использовать для разблокировки, а там дальше принимать решение, удерживать или нет, или на управляемый отход. Если сил нет, надо прорываться уже, то есть с прорывом отходить. Почему? Потому что ну, потеряем эту группу. То есть в этом смысле Рома Конценко правильно говорит, потому что он показывает, что там проблема реально есть, только опять же, это если он знает о силах средств, мы тогда не знаем с вами, то есть мы не можем дать какую-то рекомендацию Головкому или НГШ при выполнении такого рода задач. Это мы можем варианты разложить на карте, да, вот такой, такой и такой. Вот мы их разложили, а какой из них выбирать, ну это уже Головком должен выбирать, исходя из наличия силы средств. Посмотрим, но ну, если он бросит э, пацанов в Мирнограде, ну тогда будет, будет большой вопрос военно-политическому руководству, что это было. Взяли, угробили сотни ребят наших там, или там э, заставили их сдаться в плен. Ну то есть э, это слишком явная, слишком явная сдача Донбасса с уничтожением наших э, людей по некоторым позициям. Это то, что вот было по, по, по некоторым другим направлениям. Просто якщо брати ситуацію в цілому на фронті, чи можна констатувати, що вона погіршується наразі для збройних сил України або це, скажімо, такий ну тимчасовий період, тому що є інформація, що із Сіверська ми відійшли в наше командування. Констатує, що росіяни мають значну чисельну перевагу, користуються погодними умовами, так рухаються малими штурмовими групами, і завдяки цьому, в принципі, їм дається просування. Якщо Сіверська що далі мається на увазі? Тепер Слов'янськ, мова тепер вже буде йти про захист цього населеного пункту. Ну если с точки зрения констатации факта, допустим, говорить, так ну, да, сейчас у нас за это лето, я почему говорю, что просматривается техническая сдача Донбасса. За это лето мы в каждом эфире говорили, надо ставить строй силовиков, не просто так же говорить так как и Роман Костенко, у него свои информации есть, у нас своя информация есть, и в информационном поле ее очень много. Недостаточная плотность наших войск. То есть у нас после создания корпусов, корпуса ж не наполнены мотивированными профпригодными бойцами. Сейчас это только единственная, единственная прослойка, это силовики наши правоохранители. Несколько сотен тысяч правоохранителей у нас есть, госслужба, с них надо просто снять брони, поставить их в строй через ТЦК, провести состав вооруженных сил Украины, напитать корпуса, и тогда командиры корпусов могут выполнять, смогут выполнять свои задачи. А сейчас не могут. А почему вывели из Сиверска? Да потому что ширина фронта больше, чем у нас достаточное количество войск. Пришлось отходить, выравнивать фронт. Что такое выравнивание фронта? Это потеря позиций с уменьшением ширины фронта. Потому что там, ну, грубо, по полудуге, это там 10 километров, если выровнять, это 3 километра. Но 3 километра есть количество личного состава, на 10 нет. Принимается с точки зрения тактики правильное решение, но с точки зрения стратегии сдается в Донбасс. Это и называется техническая сдача Донбасса не дали усиления, не поставили в строй силовиков, естественно, сдаем Донбассу. Вот то, что сейчас происходит. Мы за это лето потеряли Часовья, потеряли Торец, сейчас теряем Константиновку, потеряли Север, чуть не потеряли Купин, потеряли Волчанск уже, потому что они в Вильчу пошли уже. Раз россияне заходят в Вильчу, это значит, мы потеряли Волчанск, Волчанское направление, это Харьковская область. Ну, понятно, это левый берег Северского Донца, то есть это общее направление восточное, но тем не менее. Эти потери есть. Сказать, чтобы они, допустим, катастрофические, нет, это не стратегические потери. Ну и сказать, что это там, типа, нам это не нужно, ну как это не надо? Это как раз линия обороны, которая удерживала противника на определенных рубежах не давала возможности ему улучшить свое положение для создания дальнейших не только оперативно-тактических, стратегических площадок. Потому что если нас выдавят с Покровска, допустим, сбросят с высот Покровска, если нас выдавят со Славенска после захода в тот же Север, и мы потеряем это направление, это практически пригласим россиян к дальнейшему захвату Днепропетровской и Полтавской области. С выходом на Кременчук, то есть левый берег Днепра теряем, и причем с юга еще и подрежут, они подрежут уже Харьковскую область, зайдут на Харьков с юга и с запада, и тогда, ну все, мы теряем Харьковскую область в том числе, потому Славян сейчас по большому счету удерживает вообще Харьковское направление, а Покровск удерживает Полтавское направление, помимо Днепропетровского, и вот эти вот реперные точки, это рубеж обороны, которые ну точно нельзя было терять. А его потеряли, ну, по, вернее, пытаются сейчас дать, мы же видим отходы и так далее, тому подобное, из этих основных ключевых точек. Понятно, сейчас будут выруливать ситуацию, попытаются где-то остановить, упрутся россияне в Славянск. Славянск не так легко взять, даже потеряв там Север. Не так легко упрутся в Славянск, войдут в определенные бои городские, возиться там им года 3-4 с этим направлением, если не будет опять же не будет какого-то внешнего давления. А вот мы сейчас слышим все эти прогнозы, так называемые, под экономические зоны, отойдем, а туда кадыровцы зайдут, ну и так далее, и тому подобное. Это же опять пригласим россиян для дальнейшего захвата уже еще трех областей. Помимо пяти областей, которые они сейчас пытаются захватить, Луганской, Донецкой, Запорожской, Херсонской и Крымской, еще и Днепропетровскую, Полтавскую, Хайковскую. Ну, кто, какой нормальный украинец на это пойдет? Не украинец пойдет, а украинец не пойдет. Потому нам надо украинская власть, миллиарды раз об этом говорим, заводить в исполнительную власть, без выборов, перевыборов, заводить в исполнительную власть украинских генералов или полковников, в зависимости от участия и образования в системе. Академії генштабу це должны бути офіцери статті резерву після окончания Академії Генштабу, Они обучені вести діла економічні, в тому числі во час війни дій. Про мирний план зараз ще поговоримо. Роман Григорович, хочу повернутися до Сумщини, тому що знову ж таки Грабовське, так, куди напередодні вірвалися росіяни з цивільних, вже під перейшло під контроль Російської Федерації Діпстейт. Констатує про це, і в принципі в обласній військовій адміністрації сумські повідомляють, що чотири тисячі людей відмовляються від евакуації з прикордоння регіону, зокрема, мова йде про громади шосткінського району. Так якщо ситуація така, що росіяни вже туди зайшли, намагаються закріпитися, і мова йде про контроль, то тоді що далі? Як ви вважаєте, чи є у них сили засоби, аби розширити тут свою присутність? І чи терміново, якби маємо ми знову ж таки сили, аби все це ну якби? Ну, первое, опять вопрос к исполнительной власти. Седьмой год сидят. Седьмой год. А до этого эти шоколадные сидели, та же самая картина, пять лет сидели. Они создали определенные условия для эвакуации, эвакуирования. Ну, вот, А я вам скажу, нет, сам такой же. Я прекрасно понимаю. Мать, теща на руках умерла мать так же сама на, на чемоданах 12 год. И так сколько миллионов людей эвакуированы, так называемых, с мест захваченных россиянами или с зоны боевых действий, просто выброшены. Вот на своей шкуре я докладываю, выброшены просто это, этим правительством, этой исполнительной властью. Они вроде бы как и вывезены с мест на боевых действий проведения. Ну а дальше куда? Брошены и все. Две, тысячи гривен, которые платили он матери, забрали эти шмыгали, забрали эти две тысячи на поднаем жилья. А сейчас с пенсии там какие-то копейки выделяются, естественно, помогаем. А представьте, это миллионы людей так. Так как, какое? Понятно, что люди после того, как вот после такого отношения этой неукраинской исполнительной власти к украинцам, которые которых пытаются эвакуировать после такого отношения никто эвакуируется даже не хочет. Ну там вот в этом основная же причина, почему люди не выезжают в мест ведения боевых действий. По такой причине куда выезжать? поплатить больные деньги, опять же это непонятно какой шушере, в основном гражданве Израиля, которая уселась на сдачу с жилья, то есть оккупировала практически эту эту тему подняла цены сейчас. Знаешь, какие сейчас цены за подноем А где эти деньги брать? Даже правительство же говорю, забрало последние 2000, у некоторых, по крайней мере, переселенцев. Вот и все. Потому все остаются. Потому вопрос об эвакуации, это можно поговорить просто-напросто. Но это исполнительная власть, ее просто выполнить не может. Это раз. Второе, уже бы уехали, может быть, и в Европу, допустим, кто-то бы уехал до да, границы закрыты по, по, по разным причинам, э, с теми не, не могут выехать э, ТЦК, э, КБК и так далее и тому подобное. Э, то есть это тоже проблема. Э, естественно, остаются просто-напросто, в том числе на оккупированной территории. И самое интересное, после этого попадают э, под раздачу уже российских ТЦКшников, грубо, и становятся в строй уже против Украины. Ну, вот, примерно такая ситуация у нас, не очень хорошая с ней надо однозначно, опять же, как ее решать. Я уже сказал, исполнительную власть на выход, на выход через ЦТК на Натарецк, а в исполнительную власть генералов заводить, потому что они только могут разрулить ситуацию вот в таком роде, с такими проблемами. И направление Сумское, ну, один из показателей такого плана, такой проблемы. Тем более крайне пуганных идиотов на Москву, мы сколько раз с вами шутили, сейчас получилось, что у нас крайне пуганных идиотов по некоторым позициям в нашу сторону, в Сумскую, Черниговскую и Хайковскую, это как минимум, Раз пропустили россиян на нашу территорию. То есть не создали те условия, о которых миллиарды раз говорили, создавать Северный фронт надо, разворачивать, не вглубь заходить. Курской области, расширять его вдоль линии границы от Беларуси до Купенска. Надо было линию фронта создавать новую. Но это, опять же, вопрос военно-политическому руководству. К их видению стратегическому, а я так понимаю, у них оно нулевое. Вот полностью нулевое. Тактические какие-то решения принимаются оперативно-тактические, а стратегические нули полные. И вот сейчас отгребаем сейчас по Северному фронту. Понятно, что там никаких стратегических э, наступательных операций не предвидится, а у россиян там сил следствие. нет. Они будут еще буршить по линии боевого соприкосновения, создавать какие-то зоны безопасности, создавать какие-то э, буферные зоны и так далее и тому подобное. Так нам надо было за эти 7 лет, или как минимум за 4 последних, надо было создавать эти зоны, не пытаться захватить Курскую атомную или Курск, обменяв их потом на Запорожскую атомную, которая нафиг никому не нужна на данном этапе, кроме того же хозяина этого заводов Пинчука, Запорожского и Никопольского. Положить кучу людей и не создать Северный фронт, убежать потом с Курского направления сейчас подкакивать по сумскому направлению. Но это только могли дебилы во власти придумать такой политики, у которых нули полные по базовому военному образованию. То есть есть вещи, которые тактически на данный момент можем проговаривать, но без решения стратегических вопросов. Они не решаемы, этих тактических проблем будет еще каждый день, мы можем их говорить, а такие что ничего не решает. До сих пор создание, допустим, Северного фронта, я так понимаю, и не принято задачи по этому Роман Григоручу щодо мирного плану, так який оприлюднений для українців, для ну давайте зазначимо, що це є рамкова яка угода, там яка ще б не підписана, але тим не менше про що там йде мова? От коли ми кажемо саме про території, один із варіантів Російська Федерація виходить із Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської областей в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, стоїмо, де стоїмо. Російська Федерація хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, США пропонують компроміс вільну економічну зону. Якщо не буде згоди на стоїмо, де стоїмо, то вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму, і тоді треба виносити на референдум весь документ. Ось ця фраза. Якщо якби. Не буде згоди на стоїмо де стоїмо, то вільна економічна зона може бути прийнята. Тобто, ми готуємося до того, що Росія зараз відмовиться так від цього, і ми тоді будемо виносити це питання таки на референдум. А якщо говорити от з економічного перепрошую, з військової точки зори, то от що ось ці зміни, якщо вони будуть ухвалені знову ж таки, вони нам несуть. Це 110 сто десята, сто дівста стаття Уголовного кодексу України. Это призиви. к изменению территориальной целостности, снижению снижению обороноспособности, потере суверенитета. Вот все эти пункты прочитайте там четко 110. -е. Это призывы, это те, кто сейчас будут топить за референдумы, которые будут просовывать в информационное поле сами эти пункты. Там все пункты, потеря суверенитета, снижение боеготовности, потому что даже 800 тысяч нашей армии, это потеря суверенитета и обороноспособности. Потому что если нам надо будет 2 миллиона, то значит мы их не можем поставить в строй. А это и есть потеря обороноспособности. То бишь, это призывы к по 110 статье Уголовного кодекса. Если кто-то это подпишет, это 111 статья, это уже в чистом виде госизмен. Потому и пытаются вся эта чудо-юдина власть, пытается через референдум просунуть эти же самые позиции что типа это сами украинцы пошли на потерю суверенитета, территориальной целостности и обороноспособности нашего государства. Неприкосновенность, там четыре позиции. Суверенитет, территориальная целостность, неприкосновенность, обороноспособность. Потому сейчас должны быть, сейчас, на данном... Это надо было делать раньше, что после Минска первого, Минска второго. По всей этой шушере Порошенковской, которая сдала тогда еще Крым и Донбасс, вернее, тогда Донбасс давали, Крым сдал Турчинов. Надо было открывать уголовные дела по 110 и по 111 и садить их за госизмену. И тогда бы у этой власти, уже у зеленой, не было бы э, таких потух, по крайней мере, к продвижению той же самой темы. Это же та же самая тема Минска третьего. Только на новых условиях, на новых границах, так называемых. Или Стамбула-2. Потому что в Стамбуле, мы тогда помним, Абрамович с Беннетом просовывали ту же самую тему. Сдача Крыма и Донбасса, которую подмахнул тогда Арахами. Там же участвовал Умеров, там же участвовал Резников, Падаляк. И вся эта, вся эта шушера из офисная, так называемая, Али баба и 40 разбойников. То есть эта власть проталкивает уголовные статьи нашего уголовного кодекса 110 и 111. Почему они до сих пор не арестованы? Почему не заведено до сих пор еще уголовное дело? Это вопрос к нашим прокурорам, к военным прокурорам в чистом виде. Контрразведки это вопрос. Как они вообще допускают такие призывы к потере нашей территориальной целостности? Что значит стоим, где стоим? Не стоим, где стоим. Освобождать надо нашу территорию. Этот, этот вопрос, что стоим, где стоим, даже говориться не должен. По одной простой причине. Если стоим и не освобождаем, это значит отдали. Это значит отдали миллионы украинцев россиянам и э, больше 100 тысяч квадратных километров украинской территории. Это еще раз повторюсь. Призывы 110, а действия 111 статья уголовного кодекса. Мы с этим заниматься не будем в эфире, правильно? нет смысла в стартах дерьма этого чудо юдиного зеленого разбирать. Это же они нам это все просовывают. Они это просовывают с 22 -го года. Все это израильская мешкуха, шушера, это миндическая, суперманская. Э, и они пытаются это нахлобучить на украинцев, еще и украинцев, украинцев через референдум замазать в это дерьмо свое израильское. Нету, хай они сами его жрут. Украинцы это израильское дерьмо жрать не будут. Это я вам сто процентов говорю. То есть украинцы в этом участвовать не будут. Рома Григорович, ну що ж, подивимося, як воно буде, тому що ми регулярно з вами зустрічаємося тепер і на Ютуб-каналі Кутнова. Про що я нагадую нашим глядачам інтерв'ю з Романом Григоровичем тепер доступні і тут. Тому, будь ласка, долучайтеся активно до нашої спільноти. Пишіть теми, пишіть коментарі, про які би хотіла, б хотіли, бо ми говорили у наших ефірах. Ми на всі ці речі звертаємо увагу, і для нас важливий зворотній зв'язок. Рома Григоровичу, вам дякую за те, що ви приділяєте час і тут, так, нашим глядачам і зустріч. Увидимся на в наступних ефірах ще раз. Дякую вам до встречи. До свидания.